З інформацією про виконані заходи спрямовані на покращення фінансово-економічного стану комунального підприємства Чисте місто виступив під час чергової 55-ї сесії депутатів Жовтоводської міської ради директор підприємства Дмитро Мартиненко. состоянию на 1 декабря 2014 року підприємство года. Підприяття получала діяльності в розмірі 1 млн 700 грн. Затрати предприятия на цей період составляють. 1 миллион 710 тысяч гривен. Кредиторская задолженность на предприятии по состоянию на 1 декабря 2014 года составляет 530 тысяч гривен, дебиторская 700, чуть порядка 710, если быть точнее. Из вышеперечисленного можно выделить две цифры, то есть что затраты на предприятие на 10 тысяч больше, чем доходы. Но я объясню сейчас, почему так сравниваю эти цифры. Увеличение доходной части планируется за счет вступления в действие новой стоимости вывоза твердых бытовых отходов с 1.11.2014 года. То есть нашими расчетами были следующие показатели. Если оплата за потребляемые услуги будет в размере 75-80% от населения, Соответственно, эти цифры предприятие сможет функционировать, выполнять все свои обязательства. Все, что будет выше этой цифры, оно мы будем проводить работу. Я надеюсь, что желтоводцы увидят, что мы работаем, стремится там к цифре 95%. Все эти цифры будут идти на дальнейшее развитие предприятия. А в следующем году предприятие планирует начать процесс раздельного сбора ТБО. А именно, сейчас ведутся переговоры с предприятием по изготовлению контейнеров для сбора под бутылок, которые выборочно будут установлены на контейнерных площадках. Срок реализации данного мероприятия 1-2 квартал 2015 года. На базе, коммуна... ну, наше предложение. На базе предприятия «Чистое место» организовать пункты приема вторсырья от населения бюджетных и коммерческих организаций города. Изучив и проанализировав сложившуюся ситуацию на рынке в вторсырья в Украине, мы пришли к выводу, что такое структурное подразделение предприятия сможет работать в режиме самоокупаемости. Организационные и коммерческие возможности обсуждаются, но уже сейчас понятно, что этот шаг положительно повлияет на хозяйственную деятельность предприятия и на уровень благоустройства города. Мы сможем создать дополнительные рабочие места, увеличить отчисления от местного бюджет, улучшить санитарную обстановку в городе. После выхода предприятия на положительные экономические показатели мы приступим к разработке проектно-сметной документации на строительство сортировочной линии твердых бытовых отходов. Стоимость проекта станет известна после разработки соответствующей проектной документации. На предприятии была проведена проверка Государственной финансовой инспекции, которая проходила со 2 октября по 24 октября 2014 года где проверяла деятельность прошлого руководства. По результатам проверки было установлено, что предприятие за 2013 год получило убыток по в размере 260 тысяч гривен при запланированной прибыли в 14,5 тысяч отраженном в финансовом плане предприятий. По результатам проверки было установлено, что предприятие за период с апреля 13 по июль 2014 года недополучило дохода на сумму 86 тысяч гривен вследствие неверного расчета стоимости предоставления услуг и занижения стоимости услуг на сумму НДС по договорам обороны... Проверка установлен факт незаконного списания дизельного топлива за период с 1 мая 2013 года по 14 июля 2013 года на общую сумму 46 677 гривен, чем нанесет ущерб предприятию. Проверка установлен факт начисления и выплаты бывшему директору КП «Чисто Миста» лишней надбавки за октябрь и ноябрь 2013 года за фактически неотработанное время, а также за лишние выплаченные платежи в государственные целевые фонды. Общий размер убытков составил 1888 гривен. Проверкой установлен факт проведения закупки дизельного топлива на сумму 209 тысяч гривен без проведения процедуры закупки согласно закону Украины про от державных закупителей. Таким образом, по результатам проверки на предприятии в период с 1 апреля 13 по 1 августа 2014 было зафиксировано финансовых нарушений на общую сумму 344 тысячи гривен, которые привели к финансовым, финансовым материальным ресурсам на общую сумму 135 тысяч гривен.